Хочу принести свои искренние извинения за исполнение песни «Червой на Колыме», о значении которой я не имела никакого понятия. Я не знала и не представляла, что она несет с собой какой-то националистический характер, и ни в коем случае не хотела нести никакую пропаганду исполнить эту песню. Также хочу извиниться за то, что неосознанно исполнив эту песню, неосознанно оскорбила или обидела граждан. Хочу попросить прощения за то, что мы исполнили песню, о значении которой абсолютно не знали. И хочу попросить принести извинения свои всем, кого мы могли оскорбить этой песней.